Приветствую всех на своем канале. С вами Галина. А нас заметает. Вот такие сугробы намело. И через калитку не пройти. Метет метелица, сильный порывистый ветер. И уже что творится. Даже собаки не бегают. Сколько снега намело. Здесь кто-то ходил. Пройти невозможно. Посмотрите, что творится. Это моя улица, по которой я живу. Вышла за калитку. Уже что творится. Здесь барханы понаметало. Метет. Метет метелица. Ноги обтряхнуть. Все позаметало. Вот такие сугробы. Здесь муж немножко чистил древотню. Одной собаке весело. Вылезла. Я вышла воздухом подышать. И показать вам вот такую погодку. Пурга настоящая. Ой, кошмар, что творится. С крыши сыпет. Марта, тебя не замело там? Нет. Конечно же замело. Муж там немножко чистил снег. Вот так сыпет с крыши. Ужас. Ужас, что происходит. Марточка, ты у меня такая красивая девочка. Иди в будку, не мерзни, а. Я все ее снимаю. Ой, что творится. Там на будке тоже у нее намело. Одна ты счастливая. Мы все мерзнем. Сегодня сын мой приехал, младший. Поехал устраиваться на работу в лесхоз, на практику. Учится он у меня в Полоцком лесохозяйственном колледже на мастера леса. И вот в такую погодку поехал. На улицу страшно и выйти. У нас 4 градуса мороза сегодня. Ночью было 10, но днем немножко потеплело. Вот такие у нас дела. Марточка, ты моя красавица. Вся в снегу. А чем ей заняться? На ночь отпускаем ее с цепи, чтобы она побегала, но днем садим на цепь. Вот так. Вот такая погода. Зима. Метель. И холод. Не знаю, видно или нет на камеру. Метет сильный порывистый ветер. И даже людских следов не видно. Никто не ходит. Я здесь немножко прошлась. Ходила за калитку показывать вам, какая у нас погода. Здесь намело полностью. Чуть прошла. Здесь позаметала. Кошмар. Коты бегают. Поезд идет. Дизель. Я живу возле железной дороги, недалеко от вокзала. И здесь у нас ходят поезда. Буквально метров 200
до железной дороги. Наш дом. Какой холод, ужас. Вот так. Вот такая у нас погодка. Совсем никакая. Заметает. Кошка пробежала. Где-то бегала. Утром как ушла, так и пропала. Муж выходил свиней кормить. Свинью кормить, и она выбежала с дома. И как пошла, так и пропала. Гулять ходила. Сейчас вернулась. Вот ее следы. Пришла во двор. Сейчас пойду запущу ее домой, чтобы она согрелась. Вот такие дела у нас. Калитку закрою. Вот такие дела у нас. Ну а ты что? Вся в снегу, а? Марта? Ты Марта, да? Марточка моя. Ах ты моя красавица. Я так и люблю ее. Вообще собак люблю. Моя ж ты красавица. Ну, попозируй немножко. Скажи что-нибудь, а? Скажи что-нибудь на камеру. Ничего не хочет говорить. Побегать хочет. Хорошо тебе. Снега много. Можно и порезвиться. Да? Мартушка. Ой, Мартушечка. Ай! Лапы острые у нее эти. Марточка. Она любит кусаться. Я иногда боюсь. Смотрите, что делает Марточка. Она вроде бы добрая, но в то же время злая. Сразу кусаться. Поцарапала меня. Прямо до крови. Ну что ты, а? Морда? Морда рыжая. Ты морда рыжая, нет? Я вышла с лопатой. И сейчас буду чистить снег. Метелица сегодня у нас. Одной рукой чищу. С ночи мело. И намело вот такие сугробы. И вот там дальше также. Все это нужно почистить. Сынок у меня едет. Утром приехал с колледжа на практику. Поехал утром устраиваться. Но я буду снег чистить. Вернее, уже чищу. Ой, ужас. Что понаметало. Кошмар какой-то. И здесь под калиткой. Посмотрите, какие сугробы. Ну, что творится. Это все одной рукой надо мне поубирать. Так как одной рукой я снимаю для вас видеоролик. Мужу тяжелое поднимать нельзя, так как муж у меня после операции. Поэтому всю работу делаю я. Тяжелую и всякую. Вся работа на мне. И снег, и дрова, и хозяйство. Ужас, что творится. Калитку не открыть. Ох, какая тяжелая лопата. Можно лепить снежную бабу. Правда, снег сухой, не сырой. Все, сейчас открываем калитку, идем на улицу. А здесь, посмотрите, что творится, не пройти. Бегали только собаки. И проезжала одна машина.
на дороге. Сейчас все это буду чистить. Кошмар, что здесь творится. Сейчас привяжу калитку, чтобы она не болтыхалась. Ого! Смотрите, сколько снега. Просто кошмарище. Ой, ужас. Вот это зима у нас. Так. Здесь не пройти. Ого, даже двумя руками поднять не могу. Сейчас буду чистить. Одной рукой невозможно. Одной рукой тяжело. Немножко почистила. Одной рукой очень тяжело. Холодно на улице. Кошмарище. Ой, ужас какой. Холодно. Утром было у нас 10 градусов мороза. Сейчас 4 градуса. Всю ночь мело и все, весь день. Намело кучу снега. Просто кошмар. Ой, ужас что. Холодно на улице. Ой. Ох и снега. Смотрите, что. Пробы. Вот столько уже почистила до дороги. И вот столько снега намело. Одной рукой невозможно чистить снег. Ой, ужас. Вот так. Вот столько снега. Вот так почистила. Очень тяжело. Снег тяжелый. Очистила тропинку к дому. И там немножко. А здесь вот такие сугробы.
Здесь немножко почищу. Вход в древотню. Ой, ужас. Одной рукой тяжело. У меня так поясница болит. Это просто кошмар. Тяжести не могу таскать. А я все лето одна. Муж у меня по командировкам. Потом в отпуске был. А потом в больнице. 10 дней. Здесь тоже сколько намело. Спортом занимаюсь. Что здесь такое? Какая-то резинка. Что это? Бумага какая-то. Занимаюсь спортом. Ну, а чем зимой заниматься? Как не спортом? Ой, ужас. Нет, двумя руками нормально, вы знаете. А одной рукой тяжеловато. Правда, Марта? Вот что она делает. Ты хочешь поиграться со мной? Ну, давай. Так, давай поиграемся. Давай поиграемся. Ну, давай. Оп. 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 Любит играться со снегом. Да, тяжеловато, вы знаете. Одной рукой хотела возле нее почистить. Ну, потаскаю вот так лопатой. Просто снег. А она думает, что я с ней играюсь. Марта, я же снег чищу. Ой. Я же снег чищу, Марта. Она думает, я с ней. Что? Даже не вижу, что снимаю. Неудобно телефон держу в руках. Да? Красавица ты моя. Здесь тоже вон сколько намело. Сарай надо почистить. А здесь дорожка резиновая, на которой я уже один раз чуть не грохнулась. Она скользкая. Вот так пройдусь. К сараю, чтобы можно было вечером покормить поросенка. Вот так. Ой. А где ж тут одной рукой все это поднимешь? Ужас. Одной рукой же снимаю. Так немножко тяжело. Поясница болит. Это ужас. Ой. Тяжелый труд. Что бы кто ни говорил. Нелегко это. Ой. Как говорится, из болота тянуть бегемота. Ой. Вот так. У меня уже вода закипела. Макароны варю. Надо идти бросать макароны. Хочу сегодня макароны сделать по-флотски. Поставила воду греться. А сама вышла снег чистить. Ну вот так почистила. Немножко показала вам свою работу. Посмотрите, сколько снега. Это все намело. Немножко показала вам свою работу, чем занимаюсь. Ну и на этом, наверное, буду заканчивать свой видеоролик. Спасибо всем, кто смотрит мои видеоролики до конца. Подписывайтесь на мой канал, кто не подписан. Ставьте лайки, пишите комментарии. И до новых встреч. И всем пока.